Друзья, всем привет! Вы на канале Советы для дома. В этом видео я вам покажу, как устранить засор. Начнем с самого простого способа и постепенно перейдем к более сложным. Какой вам подойдет больше всего или какой будет по силам, тем и воспользуйтесь. Как видите, у меня слив в раковине забился. Это раковина в ванной. Если мыть руки, чистить зубы, даже небольшим напором, вода набирается в раковину и очень-очень медленно стекает. Так вот, устранить такой засор можно несколькими способами. Давайте разбираться как. Если у вас вода вообще не уходит, тогда возьмите стаканчик и вычерпайте ее. У меня вода понемногу уходит, поэтому дождусь, когда она полностью уйдет в слив. Итак, первое, что можно сделать, это взять стяжку и сделать на ней надрезы в виде елочки. Или возьмите жесткую проволоку и сделайте на конце крючок. Подробно про это рассказывала, посмотрите видео, которое появилось в подсказке. Для чего это нужно? Дело в том, что причиной засора в ванной, причем без разницы, раковина это или ванна, чаще всего становятся волосы. И вот если эти волосы достать, то в большинстве случаев засор удастся устранить. Делаете насечки, опускаете стяжку в слив и все, что на нее намотается, аккуратно доставайте. Я полностью стяжку опускать не буду, потому что буду дальше рассказывать про засор, но вы начните с этого способа. Уверена, большинству он поможет избавиться от засора и ничего не придется разбирать. Еще один простой способ избавиться от засора – это использовать ладошку. Это если вдруг у вас вантуза под рукой нет, потому что работает он по тому же принципу. Набираете в раковину теплую воду. Одной рукой закрываете отверстие перелива. Вторую делаете в виде лодочки. И резкими движениями ладонью как бы проталкиваете воду в слив. Это нужно делать с силой, энергично. Как видите, я не стараюсь, потому что это не последний способ. Но обратите внимание, сколько мусора плавает в воде. То есть вы резкими движениями поднимаете скопившийся в трубе мусор, засор становится рыхлый и под давлением воды уходит в канализацию. Кстати, делать это в перчатках, как у меня, не нужно, потому что в них затекает вода. Если есть перчатки по локоть, надевайте их, а если нет, тогда просто руками. После прочистки засора хорошо их промойте с мылом, и ничего страшного не произойдет. Переходим к более сложным способам устранения засора, если предыдущие не помогли. И следующее, что нужно сделать, это открутить вот эту колбу. Причем можно открутить только колбу и больше ничего не трогать, а можно снять весь сифон. Перед тем, как начнете откручивать, под низ подставьте какую-нибудь емкость, чтобы в нее капала вода. Кстати, крутить нужно влево, а если смотреть сверху, тогда получается по часовой стрелке. Смотрите, сколько грязи. То, что в колбе, выкидывайте в мусор и промывайте ее под водой. Дальше я буду снимать вот эту часть. Если вы больше разбирать ничего не хотите, тогда постарайтесь максимально все здесь вымыть. Весь мусор, который есть в гофре, я насколько смогу вымою. Верхнюю трубу тоже нужно почистить. Теперь, что касается гофры. Ее можно снять, а можно оставить. Она вставляется в канализационную трубу, поэтому ее нужно отсюда достать и хорошо промыть.
Понять, забита она у вас или нет, очень просто. Вы либо наливаете вот сюда воду, и если вода быстро уходит, тогда все в порядке. Либо берите фонарик, самый обычный фонарик, можно взять телефон, и просвечиваете трубу. У меня не очень видно, но нужно найти угол, приноровиться, как-то где-то подлезть. Если труба светится, засора нет, а если в трубе что-то черное, то это засор, и ее точно нужно снимать и промывать. Дальше я беру немного теплой воды, добавляю в воду жидкое хозяйственное мыло и хорошо перемешиваю. Сначала из сифона нужно достать весь мусор, а потом уже хорошо его вымыть в воде. Мусор я достаю китайской палочкой. Также можно использовать зубную щетку, ватные палочки или зубочистки. После того, как помоете сифон, сполосните его чистой водой. Теперь все нужно собрать в обратном порядке. Если вы боитесь, что где-то что-то начнет течь, тогда берите вот эти все запчасти и на резьбу наматываете фум. Он поможет избежать протечек. Продается в строительных магазинах, в магазинах сантехники и стоит недорого. Обычно течет в том месте, где накручивается колба, поэтому сюда фум лучше намотать. После того, как все закрутили, на первое время под колбу лучше поставить баночку. У меня сейчас включен максимальный напор, ничего не течет, но если присмотреться, вы увидите, что на резьбе собирается вода. Это не страшно, пару капель может капнуть. Со временем оно закиснет и вода перестанет капать. Главное, чтобы сильно не текла. Вот так, друзья, можно прочистить канализацию и устранить засор, если вода в раковине или в ванне у вас не уходит. Смотрите, как через слив раковины все хорошо просматривается, все идеально чисто, осталось только раковину вымыть. Как видите, раковину я вымыла, осталось проверить, как стекает вода. Просто замечательно. Так что воспользуйтесь этими советами, если хотите устранить засор. Надеюсь, это видео вам поможет, и вы сможете все сделать самостоятельно, не вызывая сантехника. Если мои советы вам понравились, ставьте лайк под видео и подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо за просмотр. До встречи в других видео.